Друзья, всех приветствую на своем новом YouTube канале Лаптев Style, на котором я буду показывать свои самоделки. И в этом видео я покажу, как я делаю портативную колонку, можно сказать, из старого хлама. Использовать я буду вот такие вот динамики Пионер. И у меня есть еще старенькая магнитола GVC. Берем мебельный МДФ, из него делаем каркас. Потом поставим вот такую вот батарейку туда. Не знаю, возможно, ее будет мало, но на первое время пойдет. Еще я заказал плату для зарядки. В общем, ждем все компоненты и пока начинаем собирать наш каркас. Я просчитал, что на эти динамики нужно примерно 10-15 литров на каждый, для того, чтобы был как можно лучший звук. Будем стараться выжать максимальный бас из этих динамиков. Они старенькие, но когда-то они были топовые. Им, наверное, лет по 15 как минимум. Я думаю, они еще себя покажут. Посмотрим.
things. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. And I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la. La, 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 la. Oh, oh. Vibing.
feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Здесь я решил немного усовершенствовать крепление для платы для зарядки и немного его усилил. Взял брусок побольше, прикрутил к нему мебельный уголок, ну и добавил еще клея для прочности и все зафиксировал саморезами. Далее для лучшей прочности еще зафиксировал стяжкой, ну и клеевым пистолетом все прошел, чтобы было уже надежно по полной. Ну и смотрите, что у меня получилось. Далее будут небольшие испытания. Let's go downtown. Итак, друзья, наконец-то я закончил работу над своей портативной колонкой, и я очень и очень довольный результатом, потому что эти динамики, они так не играли, когда стояли еще в машине. Здесь очень звук классный, объемный, здесь сочные, получились крутые басы. В общем, я не могу нарадоваться. Давайте быстренько покажу вам обзорчик. Здесь у меня идет вентиляция, так как на магнитоле идет радиатор. Его нужно охлаждать, не стала его закрывать. Заднюю крышку
доделал я в самом конце. Вообще на корпус у меня ушло около 3 дней. И дольше я ждал, когда мне придут уже запчасти. Аккумуляторы пришли быстро, и шли они с Алиэкспресса. Поэтому остальные комплектующие дольше всего я ждал плату. Но ту плату, которую я заказывал первую, она до сих пор так и не пришла. И потом еще заказал еще одну, и она уже пришла. И после этого я доделал. Ну, как оказалось, она тоже еще без БМС, без защиты. Ну, заряжает аккумулятор, все нормально. Я вот смотрю, максимально оно не заряжает по этому индикатору. Ну, возможно, это, я так думаю, из-за того, что это индикатор для аккумулятора автомобильного. Здесь у меня литий-ионные стоят аккумуляторы. Возможно, просто оно не показывает на всю заряд. Либо же это что-то связано с этой платой. Но в любом случае оно быстро заряжает. Хватает больше, чем на час. На максимальных оборотах можно слушать. Ну, конкретные замеры я полностью не делал, насколько хватит этого аккумулятора для данного случая. Ну, в любом случае, если вы будете делать такую же колонку, как это, у вас будет какое-то другое головное устройство, будет другие динамики, и все будет по-разному. По задней крышке я еще немножко упустил. У меня был баллончик матовой краски. Я покрасил полностью всю колонку этим баллоном. Но потом я вспомнил, что еще у меня не покрашенная крышка. И поэтому я ее покрасил обычной краской, кисточкой. Ну, вот так вот получилось. Возможно, позже я подделаю, подкрашу, и будет уже нормально. Колонка сама получилась 16 килограмм. Она получилась довольно увесистая. И это как минус, так и плюс, я считаю, потому что она стоит жестко, она не бренит, не... В общем, играет вообще отлично. Возможно, нужно будет еще добавить ручку с этой стороны. Я придумаю, может, мебельную ручку можно будет прикрутить. Ну и этой, в принципе, для походов хватает. Так вот можно ее забрасывать на плечо и идти качать. В общем, очень я довольный. Кто будет делать, рекомендую. Можно было просто использовать, допустим, я использовал старый шифонер советский. Если у вас нет, возможно, лучше даже будет взять фанеру 1 сантиметр. Будет тоже очень неплохо. Обязательно все просчитывайте, склеивайте, чтобы все было жестко. И вы будете получать невероятное удовольствие от этого крутого звука. Это была моя первая пробная колонка. В будущем я, может, закажу еще другие динамики, закажу другое устройство, так как у меня здесь эта магнитола старенькая, и здесь еще нету Bluetooth. Можно будет просто подключать через AUX телефон, ну, либо же на флешке слушать. На флешке играет вообще замечательно. Поэтому, возможно, еще буду делать другие варианты с другим устройством, чтобы она была уже на Bluetooth. Немножко легче, может, немножко меньше. Будем пробовать. Так что, кому понравилось данное видео, обязательно ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой новый канал, и в будущем я буду вас радовать новыми самоделками. А я желаю всем удачи, до скорой встречи в новом видео.